Когда я голоден, лучше не трогать меня. Я слишком зол, и нет времени что-то менять. Верю, мой Бог ведет меня тропой, которой надо. Колени в кровь, чтоб кто не поднимался, тот не падал. Когда я голоден, лучше не трогать меня. Я слишком зол, и нет времени что-то менять. Верю, мой Бог ведет меня тропой, которой надо. Колени в кровь, чтоб кто не поднимался, тот не падал. Ты понял меня?